вообще еще ужаснее. Это Маша. Где фотографируешь? У меня не видно залезного портфеля. Где Ира? Сейчас я тебе покажу супер метров так снять. Нет, Все равно не все. Это все из-за камеры, она меня делает больше в глазах людей. Люди видят меня через объектив, не понимая моей истинной красоты. хватит уже. В троллейбусе. Не понимаю. Скажи, где? Суровые троллейбусы. Заходят все новые и новые люди. Господи, зачем? Я услышала. Господин кондуктор, тебя услышали их туда. После этого я мечтаю. Люди, А там что? Это снежная буря. Смотри, это Люди Икс начало. Почему? Первый класс или как-то Что называется. мне глаз снимаешь? Где-то. Покажи бурю. Это Катя заходишь. пусть все водители видят самих себя. Ты меня так снимаешь. Надя, покажи там еще. О, люди сейчас Захоменко сидит. Там напротив тебя как раз. Люди сейчас будут заходить. Да что ж ты портфель такой неудобный? нормальный портфель. Заходят люди. Почему люди видят меня через объектив? 10-й, видите? Не, на 9 вообще. Вообще-то 01. Охрана, к нам зашла охрана. Нет, она что на станцию редко ходит. Мы опоздали. Поэтому все без портфелей, а они с портфелями. Я все равно Снежная буря. А что мы будем делать? Так отклик, только fuck you. Мазафака такая. Надя. Красавчик. Не могу. Потому что он близко был. А что он тебя не убил? О, вот он, смотри, какой он красавчик. Сейчас он будет нас медленно убивать. Фу, что он без лица, что ли? Да, Маш. Маш, я тебе говорила, что ты молдаван когда-нибудь? Да, я тебе еще расскажу, ты молдаванка. А и самая лучшая игра в мире сейчас. Ой, Надя, скажи, где мы? Мы на санации. Что это ты будешь смотреть на кота, который несет тесто? А что это? Кофточка из H&M Young. Смотрите. Ты знаешь вообще, что это такое? Нет, я знаю такое что-то. Ну что, молдаван? Посмотрите. Да смотри. Мы играем. А, не, уже не играем. Хочешь мне его доиграть? Мальза, можно я посмотрю на себя, что ли? Какой кошмар. Смотрите, скажи, сколько он стоит. Я не знаю. Ну, мам, мне такое точно слово. Это фильм «Снежная буря». Начало. Только надо, знаешь, как Это будет? типа трилогия будет, да? Да. Боже мой. У нас трилогия, типа. Снежная буря, трилогия.
Ты видела мою рожу? Я еще сделаю чуть-чуть. Это все за снежную бурю. Снежная буря, снежная буря. Что ты за меня снимаешь? Мне мама говорит, что я звезда экрана. Да, я знаю. Я тебе написала, вы прямо артист, актриса. Это вы снимаете на камеру? Да. Нет, знаешь, это не камера. Это зеркало. Это зеркало. Это такая программа есть, зеркало ТВ. У меня нет такая программа. Да? У тебя тоже есть? Серьезно? А что означает твой пароль Мобби? А? Что означает твой пароль Мобби? Зачем ты это сказала? А у нее она уже сняла пароль. У нее Я нет. знаю, ты говорила просто. За нами гонятся и кидают нас снежки. Маша такая говорит, давайте быстрее, пока Дима не оклемался. А вы видели, как мы бежали? Стой. А я такая говорю, а Маша такая, быстрее, пока Дима не оклемался. Я такая говорю, ты что, его глушила, что ли? Пошли в крепость, пожалуйста, там будет интересно. Побежали. Месячные. Нет, это что, лопатка чья-то? Пошли бы. Это как это Нарния. Нарния. Сколько раз что-то сразу повтори слово Давайте, Нарния? то сейчас типа будет влог, а сейчас будем фильм снимать. Маша, ты не понимаешь. Маша, ты не знаешь, что такое влог? Ты же раз в год сидишь в интернете. Пошли, пойдем и все. И что ты снимаешь? Нас снимаешь. Я не могу вас все. Это будет змея на Хонда. Пичу мое. Ой, Миша мне просила, что мне змея будет под книгу залезла и сюда. Я набрал уже целые ноги. Я устала. Тут есть дорожка. Слышишь, Надя? И Ира такая говорит, подожди, я руку вытру. Пошли на горе будем. А где наш? Вон. Дерево мешает. Ну блин, что вы? Сами снимайте, если. Это брачные игры. Мы были на санации. Вот, смотрите, до чего довела. Выживали как могли. Не видно за Да, тобой в ничего. зуб что-то. Проверка зубов. Мы выживали как могли. По-моему, есть туда наркотики. Надя! Надь, пошли на ту гору. Надя, она вся. Маша, она вся такая червяшная книга. Я снимаю. Да потом я тебе покажу. Замечательный кадр. Да. Чего вы орете? Я уже конкретно. А что, почему тут вот мокро, то есть точнее снега не тает? Смотри, лапы. Да. Что, не перчатка? Есть. Значит, не оденешь. Чего они орут? Пошли сядем. Андрей. Пошли на другую сторону. На другую сторону. Нет. Где ваши чайки? Где ваши утки? А, вон утки. А что две утки? Пошли. О, танец. Что там? Видишь, они не могут подняться. Это на меня. О, ух ты, Ирочка. Видите, мы нашли водичку. Да, Маша?
Да. Она, наверное, горячая или теплая немного. Попьем. Че, ну нам обычно. Ну а чего ты тогда не... А, тут просто поток все время, да? Ну да. Вот Смотри, снег растает. тает. Правда интересно. Поучательно. Поучительно. Плевать. Нас догнали. Надя! Скоро выйдет вторая часть влога.